Далі вирушаємо мандрівкою світом знань. Оля, доброго ранку. Доброго утро. Представляти вас уже певно немає необхідності, але Ольга Вальків, директор Центру вивчення іноземних мов діалог, прокинулася із нами для того, аби поговорити. Ось про що: чи можливо викладачі іноземних мов взагалі не потрібні? Ми вже з вами говорили про те, що найкраще вивчати мову з безпосереднім носієм мови, але можливо, варто замінити це самоосвітою. Ось про те, чи самоосвіта має доповнювати вивчення, чи повністю замінювати заняття з викладачем. полностью заменять самообучением э, образование, ну, я думаю, в любой сфере не стоит. Э, я бы сказала, что самообразование – это дополнительный элемент в успешном изучении э, языков. И, э, скажем так, что на начальном уровне, когда человек только начинает знакомиться с тем или иным языком, э, самообучение ну, достаточно противопоказанное, я бы даже так сказала, потому что лучше все же заниматься с преподавателем. И можно как дополнительные элементы, вот допол добавлять какие-то самообразовательные образовательные поиски, например, там, сайтов или да, дополнительная вот, самостоятельная дома домашняя работа, но на полностью э, самообразование можно переходить уже, например, э, по уровню выше, например, средний и высший уровень, если в этом есть очень острая необходимость, если в этом нет острой необходимости, то я бы советовала замещать службу. Оля, отож, з чого складається самоосвіта, яким чином, не знаючи, не звертаючись за порадою, можна самостійно знайти і ті ж сайти, і ту ж інформацію, і вдосконалити знання мови. Я бы э, привлекла ваше внимание к тому, что самообразование должно состоять из нескольких составляющих. Например, мы должны определять особое внимание нашему произношению. Если же все-таки даже ну, человек захотел изучать язык самостоятельно с самого-самого начала, то есть нужно обратить внимание на произношение, нужно найти специальные э, источники, там, может быть это онлайн-ресурс, э, либо же учебники, э, вот, э, и э, обратить внимание на это, потому что на занятиях возможность есть поставить произношение с преподавателем, а в домашних условиях, в самостоятельном, при самостоятельном обучении такой возможности нет. Поэтому мы обращаем внимание на произношение. Дальше. Нам нужно выбрать очень качественный э, словарь, который нам будет помогать разбираться с словами, но неизвестными. Я вам советую э, Google Translator не использовать в этом качестве, в качестве помощника, а использовать следующие э, э, ресурсы, такие как... Мультитран, наприклад, же ебілінгва Отличные словари, которые вже доступно і просто формі об'ясняти значення не только отдельных слов, но й наприклад це достаточно полезно. Отож вимова, мова, словники, які ще ресурси потрібні для того, аби самостійно навчатися мову. Ну, естественно, конечно же, это учебник или программа, по которой вы будете шаг за шагом узнавать для себя новые разговорные темы и грамматические темы, я в принципе в практике использую всегда только англо... ну, учебники английских издательств. Но если мы говорим о самостоятельном обучении, и особенно если это все-таки самостоятельное обучение с начальных этапов, я бы советовала русскоговорящий учебник. Но поскольку скажем так какой-то хороший учебник на русском языке для само, самоучителя я посоветовать сейчас вам не могу просто потому что я этого не люблю то есть если брать какой-то самоучитель вот в книжном варианте это только на английском языке если же мы сейчас живем в веру в эру технологий поэтому есть очень хорошие ресурсы онлайн Например, есть такой хороший сайт, как Begin English. Он полностью на английском, на русском. То есть все, все, все материалы, все темы простые, начиная от самых основных базовых тем, и дальше вот средней сложности и продвинутой сложности темы. Все там описывается на русском языке. То есть это будет очень легко и доступно. Если же вы уже владеете языком на достаточно хорошем, свободном уровне, то есть такой замечательный э, канал на YouTube, как English Lessons for You. Там ведет э, его э, носитель языка, девушка, очень э, энергичная, очень увлекательная, интересная. Он будет э, ну, полезно и позвовательна, самое важное. Э, это точно, потому что она э, рассказывает не только о... Вот, э, э, образовательную информацию по дрматике или словарного запаса, но еще там сленговые какие-то выражения, ну то есть ситуация достаточно э, интересная. Э, вот. И, конечно же, мы дополняем это дополнительными там, э, издательствами, может быть какие-то журналы, газеты, э, книги. адаптированные. это все можно достать в интернете. Если мы говорим о какой-то газете или же журнале, вот есть такой хороший сайт, как Readers Digest. Там очень, это больше такой на американский английский направлен сайт. И информация больше на американском английском, но тем не менее будет очень-очень полезным для изучении. Полю скажіть, а чи мають це бути якісь додаткові матеріали літературні? Чи мають це бути саме книжки зошити з практичними завданнями для того, аби так само вдосконалювати знання? Ну, это можно, если... Тут нужно смотреть, как удобно, в первую очередь, человеку, который изучает язык. Если интересно все прописывать, вернее, не интересно, если полезней, эффективнее все прописывать от руки, тогда, конечно же, мы заводим для себя тетрадку, и полностью, даже если эта информация дается с какого-то интернет-источника, мы все равно берем для себя прописываем, потому что письменная память, она также нам играет на руку и позволяет лучше запоминать ту или иную информацию. Но если же вы достаточно хорошо осваиваете информацию без прописи, то можно делать онлайн тесты, проходить каждый день их в, в интернете их просто ну, миллионы, то есть тут даже специальные ссылки какой-то я не буду советовать, потому что просто вводите тему, которая вас интересует, там грамматическая-лексическая тест и вам целый список ссылок ну, выдает Google. Ну, то есть, здесь уже смотрите, как удобнее вам. Не обязательно заводить прям тетрадку, хотя, хотя, очень важно иметь блокнот специальный, в котором вы будете прописывать для себя полезные новые выражения, с которыми вы будете сталкиваться. Потому что этот блокнот, во-первых, можно с собой, и главное, чтобы он был, ну, такой, достаточно портативным, чтобы вы могли его с собой брать куда-то, вот появилась минутка, вы заглянули, там, открыли его, просмотрели свои записи. То есть вот, вот это я бы советовала завести у вот такої полізний. Оля в моменті самоосвіти тут враховуємо літературні твори, прочитання книг англійською іноземною, прослуховування музики, перегляд фільмів. Наскільки цьому варто приділяти увагу? Но это все сопутствует, конечно же, развитию ваших речевых навыков. Главное смотреть, смотреть, на каком уровне вы владеете и сейчас изучаете язык. Если же это начальный уровень, то лучше всего использовать адаптированные книги, пока музыку или же фильмы, ну, смотреть с русскими субтитрами, ну, привыкать и не ставить для себя цель, что стопроцентное вот понимание должно присутствовать. Если же это уже средний, высший уровень, то, конечно же, можно спокойно подключать и фильмы, и музыку, и общение. Вот те сайты, которые я уже раньше упоминала для переписки, для общения с носителями языка или же просто с англо говорящими людьми. То есть это все сопутствует как бы развитию комплексного видения и понимания языка. Не только, например, знания грамматики, но и вы учитесь воспринимать язык на слух, вы учитесь, если это книги, визуально воспринимать язык. язык. Если же это письмо, то есть определенные сайты, которые позволяют, которые я тоже ранее уже упоминала, там, где вы можете прописать то или иное сочинение, текст, и вам носители языка его проверят. То есть это комплексное развитие и навыков языковых. Останнє запитання комплекс. щодо самоосвіти. Який процент серед усього процесу вивчення мови потрібно приділяти саме самоосвіті? А який навчання? С профессионалом. То есть, я так понимаю, это в том случае, если человек совмещает обучение с преподавателем, например, и самообразовывает. Так, правильно? Да. Угу. Ну, я бы так сказала, что где-то процентов 15 20 этого будет достаточно, если вот в дополнение, в дополнение к занятиям с преподавателем, плюс те задания, которые преподаватель будет давать, если еще 15-20% своего времени вы будете посвящать э, на то, чтобы... Э, ну, смотрите, здесь опять-таки, если мы говорим конкретно, целенаправленно на самообразование, то есть это такой момент, что мы садимся и прямо вот учимся. Тогда 15-20%, но э, процента вашего времени мы этому уделяем. Но если иностранный язык, изучением иностранного языка для нас становится хобби, то, о чем я раньше уже говорила, что очень важно, чтобы мы ну, легче относились к нему, да? чтобы мы с, интересом, с большим интересом относились к изучению а, языков. Тогда это беспрерывный процесс. Ну, то есть готовитесь утром на работу, включили любимый сериал на английском и смотрите. Это уже вот идет а, ну, аудиальное восприятие языка. Ну, лучше вот, мы уже привыкаем к произношению реальному опять там готовите ужин, включили что-то новости. То есть меняйте там когда-то сериал, посмотрели, потом новости, потом фильм, потом ТВ-шоу. Ну, это может быть беспрерывный процесс, вот главное, чтобы это было вам удовольствие. Олю, дякую дуже. Ну, Сьогодні вже все сподіваюся, встигли обговорити про саму освіту. дізналися про те, наскільки багато часу варто приділяти, ну і яким чином власне вивчати мову самостійно. Дуже дякую. До наступного зв'язку з вами прощаємось і переходимо. До чергової рубрики. Чергова рубрика це гороскопи і кліп. Дуже, дуже і дуже. Варто усім читати гороскоп для того, не для того, аби ставитися занадто серйозно до гороскопу і прям аж дуже сильно переживати, а просто для того, аби знайти щось хороше, позитивне в гороскопі і взяти собі до уваги, надихнутися на цілий день на те, що він буде вдалим. Ну а музика, музика хороша завжди заряджає позитивом. Власне, а зараз аж два позитиви гороскоп і музика разом просто зараз.